тебя воспеваем, так мало, земля. 7 часов отработал, на отдых идем, и не знаешь покоя ни ночи. Создающая благо из плоти своей, твое тело в поту, как усиль людей. С человеком ты связана общей судьбой. Он, рожденный тобою, взлетел над тобой. Он вернется к тебе из небесных глубин, словно к любящей матери преданный сын. Мать-Земля, мы умножим твою красоту, вечно, как у тебя, наши спи поту. Все родное ему здесь. Люди, аул, поля и растения, старые новые арыки, даже это одинокое дерево. Здесь он познал первую радость и первое разочарование. Нигде он не черпает столько сил и вдохновения, как здесь. Прощалась навек. Смерть ждала, заступив за порог. Разжимая тяжелые веки, мать сказала: сядь ближе, сынок. Я хочу, чтобы легче мне стало, чтобы музыка в доме была. Сын ударил по струнам дутара. Смерть от дома на месяц ушла. Вновь пришла над черною ночью. Сын играет, шепчет бедная мать. Сын играл все сильнее, все звонче. Смерть убралась на месяц опять. Снова смерти минута настала. Сын играй. Мать шептала в бреду. Бились, плакали струны дутара. Сын играл, прогоняя беду. Не поверите, скажете: чудо. Если чудо, так что ж за беда? Раздавалась бы музыка всюду, смерть ушла бы от людей навсегда. Раньше о многом я в жизни жалел. Как-то замотано 1000 дел, пойманы сотни важных причин. Я пропустил день свидания один, я пропустил день свидания второй. Как сожалели об этом порой. Я просыпаюсь и вижу рассвет. В мире прекраснее зрелища нет. Выше, чем радость увидит зарю, радости нет на земле, говорю. Да, мне сегодня жалеть суждено ни о концертах, ни о кино, ни о музеях, где я не бывал, ни о свиданиях, что я прозевал. Каждый рассвет, не увиден ни мной, я бы вернул. Но какою ценой? Этого, друг, никому не дано.
духовной и нравственной жизни творить во имя человека. Человек определяет цену поэта, но характеристику можно найти в его стихах. У Керима Курбан-Непесова есть строчки: «Покуда жив, беззаботно я жить на земле не могу». Лучше не скажешь.